Всем привет, дорогие друзья! С вами Перистон, и мы продолжаем играть в WW2 Rebuilder. Сегодня мы пойдем на Верфь в Белфасте. И прочтем. Кажется, что Белфаст так далеко от Европы, а ведь нацисты посылали свои бомбардировщики даже туда. Целями атак были верфи, строившие корабли для Королевского флота. Моя задача сделать ремонт рядом с доком, в котором был построен печально известный Титаник. Ух ты! Меня ждет долгий путь на север. Меня отправили в Белфаст, где разбомбили Верфь, где строили мощные крейсера. Побережье Северной Ирландии оказалось слишком далекой целью для бомбардировщиков, летевших из Германии и Франции, поэтому не хватало ни укрытий, ни... Неожиданная атака началась во вторник после Пасхи. During the war, the people of the Republic of Ireland came to the rescue. For a brief period of time, rebuilding the city together with their northern compatriots, making it truly united. Now, I will continue their work, carrying out repairs at the shipyard, where the famous Titanic